Здравствуйте. Привет. Я из Санкт-Петербурга, вы откуда? Я из Херсонской области Украины. О чем хотите поговорить? Ну я с россиянами на тему военной политики общаюсь. А вы с какой цели вышли? А вы что-нибудь об этом знаете? А знаете вы с какой целью вышли в чат рулетку скажите? Поговорить с украинцами. На какую тему? А вот которую вы обозначили. А, ну так, давайте поговорим. Хорошо, я вам вопрос задал. Вы вот на эту тему чем-нибудь обладаете какими-либо знаниями? Что-то вот. Ну, какими-то знаниями как... конечно, обладаю. Может, чего-то и не знаю. Чего-то пытаюсь выяснить. Но... Поэтому вот с россиянами пытаюсь пообщаться. Может, россияне подсказывают. Конституцию Конституцию Украины читали? Ну, читала, но не помню наизусть, конечно же. А девятую статью помните? Нет. Не помните? Нет. А почему вы ну, говорите ладно, о Конституции давайте... Украины? А там эта статья говорит о приоритете международного права. И что? Ничего. А вот именно из-за этого весь бардак начинается, начался на Украине. Что? Из-за того, что украинцы... Из того, так что у, вас украинцы... тоже было, у вас тоже было международное право выше вашего, но вы, по-моему, после начала полномасштабной войны изменили нет, нет, да. мы в восемнадцатом году это изменилось. А вот в восемнадцатом видите? В восемнадцатом после вторжения да, а в вы, Украину. А вы до сих пор не изменили. А, а зачем нам менять? А если вы не меняете, значит никаких претензий к России у вас быть не должно. Это вы о чем? абсолютно. Это вы о чем? Вот абсолютно никаких Что претензий. Что вы несете? Где не это не вы? вы по где это Вы где это услышали? Этот туфтуэт. Это говорит девятая статья вашей. Это что за туфта ваша? Это говорит о приоритете международного права. И в случае, да. если украинское законодательство противоречит международному праву, то применяется... А Наше украинское законодательство права. Не, перечит, не, пер... не противоречит законодательству международного а права. А вот давайте э, вернемся к вопросу, с чего все началось. С сражения Российской Федерации в Крым. А когда Российская Федерация вторглась в Крым? В феврале 2014 года. Можно назвать четкую дату 26 на 27 во время захвата парламента крымского. Можно сказать, 20, да, теперь... можно сказать 20 февраля, потому что именно 20 февраля подписаны медали за освобождение Крыма или за взятие Крыма, как там у вас выдавали медали. Давайте. Когда я. Вы, мужчина, давайте договоримся. Когда вы мне задаете вопрос, я отвечаю, вы слушаете, потому что вы задали вопрос. Если вы не хотите слушать ответ на ваш вопрос, то не задавайте мне вопросы больше. Документально. Документально. Что документально? Есть документальный фильм «Крым. Путь на родину», в котором четко, черным по белому, все показано и разъяснено. Ваш документальный фильм как признание того, что вы вторглись. И Путина признание о том, что это ваши вооруженные силы блокировали воинские части Украины, расквартированные в Крыму. Это и есть вторжение. Решение Киевского суда. Решение Киевского суда вас не должно волновать. Потому что ваш закон выше выше международного, поэтому вы вас это не должно волновать решение а, Киевского, на Черниговского, на Львовского на, или или какого-либо другого суда. Вы к этому не имеете никакого отношения. Киевского суда. Вы должны смотреть Крым путь на родину. Вот там Путин рассказывал, что это вы вторглись в Крым. депутат Ганыш, еди. Укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Таке про що він говорить? Стаття 9. Укладання міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. І що тут не так? Ви на чоловічний язик можете перевести те, що ви прочитали? І що не так? Що він, Про що він говорить? Про яку статтю? До чого він це казав? Про міжнародне право, верховенство права? Чи як? Чи про що він говорить? Я не розумію. Ви не розумієте, тому що ви говорите... стаття 9 Конституції України. Укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Що ви говорили тут про міжнародне право? І ще раз прочитайте внимательно і попробуйте понять. читаю ще раз, що коли Україна за... підписує якийсь міжнародний договір, він не має суперечити Конституції України. Все а для цього... А, якщо, а якщо, якщо хочете підписати дуже договір, то треба буде міняти Конституцію, є... Україна є членом ООН? Чинні міжнародні договори, згода на обов'язк на обов'язковість. яких надо яка яких надо на верховную раду Украины есть частей национального законодательства Украины. Вы считаете Украину членом Организации Объединенных Наций? Все уважают Украину членом Организации Объединенных Наций. Вот. А в уставе Организации Объединенных Наций в статье номер один говорится о праве народов на самоопределение. Вплоть до не отделения. Не брешить. там написано про право коренных народов. Коренных народов? Коренных, так. да. Те... А русские в Крыму не коренные. Русские на Москве коренные, не в Крыму. В Крыму коренные крымские татары. Крымчаки. Вот это коренные. Те, которых Сталин ссылку засылал. Тех, которых Сталин в 44 году вывозил вагонами Казахстан и на Россию в Сибирь. Вот это коренные народы. Те люди, которые после развала Союза вернулись к себе на родину, их потомки вернулись к себе на родину. И потом вы снова приперлись и снова не даете им нормально жить. Вот это и есть закон о самоопределении, право о самоопределении коренных народов. Коренной народ это чеченцы, чеченцы, чеченцы на территории России есть республика Чечня, Ичкерия, как по-разному называют. Так вот, чеченцы – коренное население республики Ичкерия, республики Чечня. И чеченцы имели право на самоопределение, как коренной народ этой республики. И они имели право на всесоюзный... Вот был всесоюзный, как это, сувер... Парад суверенитетов на России был после развала СССР. Они имели право отделиться, но вы на них напали. Дважды с ними воевали, уничтожали чеченцев. Две войны. Две войны. Первую войну вы получили по пятаку и согласились, что у них есть э, независимость. Дали им свободу, а потом снова вторглись к ним и напали на них. Вот и все. Вот какой народ имеет право на самоопределение. А у русских есть своя территория. На своей территории, на Москве, там, я даже не знаю, у русских нет даже своей республики даже. Вот на каких-то придумайте себе на болоте свою территорию, обозначьте, что это русская республика, и самоопределяйте, сколько хотите. Правильно я кажу? Неможливо. Мне часто бывает, кажу, что я не даю им говорить. Я не хочу давать им говорить, чтобы слушать всякий бред. Чому я маю давати право йому говорити, як він перекрикує мене? Він сам не розуміє, про що він каже: то про дев'яту статтю, то про право на самоопреділення, то ще якусь ху, ще щось мене, я буду сидіти це все слухати. Так що не треба мені закидати, що я їм виключаю звук. Я виключаю звук, бо я так хочу. Коли ви будете на моєму місці, коли ви будете з ними спілкуватися, ви будете робити так, як вам подобається.